Видеть Тебя, Господь наш, знать Твое имя, Боже, полюбить Тебя. Свой голос возвысь, о, пусть сотрясется этот мир. Голос Твой стены сокрушил, за Тобою мы бежим. Своей силой Ты в мою жизнь пришел, нет пути назад, иду за Тобой, Ты цепи снял, мне свободу дал, из могилы Бог поднял меня смертью на кресте, искупил, любя, Ты цепи снял, мне свободу дал. Время пришло, да, время пришло свободы. О, пусть Твой огонь наполнит всего меня. Мы слышим звук, это звук пробуждения. О, мы новое творение, наш Бог, за Тобою мы бежим. Своей силой Ты в мою жизнь пришел, нет пути назад, иду за Тобой, Ты цепи снял, свободу дал, из могилы Бог поднял меня смертью на кресте, искупил, любя, Ты цепи снял, свободу дал. Аминь, аминь. Ты стены сокрушил, стены сокрушил, Ты стены сокрушил между мной и Тобой, стены сокрушил. Своей силой Ты в мою жизнь пришел, нет пути назад, иду за Тобой, Ты цепи снял, мне свободу дал, из могилы Бог поднял меня смертью на кресте, искупил, любя, Ты цепи снял, мне свободу дал. Ты стены сокрушил, Ты стены сокрушил, навсегда свободен я, свободен. Аллилуйя. Свободен я, благословен Ты, Бог наш. Аллилуйя. Царю царей слава и честь. Достоин Бог наш. Аминь. Приготовь путь, приготовь путь, приготовь путь царю. Наш царь идет к нам. Ты грядешь, Господь наш, исцеляются сердца, исправляются пути для Тебя. Путь царя увидит вся земля. Песня новая звучит, о свободе говорит. Мертвые воскресли и поют, и все сердца поют, и все сердца поют. Приготовь путь,
небес нам принес жизнь, пробуждение из войны, убирая все то, что не твое. Слышь наши голоса, мы будем верить до конца, и мы увидим, как перед тобой склонится вся земля. Приготовь путь, церковь, приготовь путь, приготовь путь царю, наш царь идет нам. Приготовь путь, он грядет царю, наш царь идет нам, наш царь идет нам, о, наш царь идет нам. Знаем мы, Господь, ты придешь вновь, ты придешь вновь. Церковь, Божье Слово говорит: не убоишься ужасов в ночи, стрелы, летящие днем, язвы, ходящие во мраке, заразы, опустошающие полдень. Падут подле тебя 1000 и 10 000 одесную тебя, но к тебе не приблизится. Но к тебе не приблизится. Ибо ты сказал: Господь, упование мое, Всевышнего избрал ты прибежищем твоим. Не приключится тебе зло, и язва не приблизится к жилищу твоему. Скажи аминь. Скажи аминь. Господь, мы благодарим Тебя, Господи, за верность Твою, за благость Твою, за милость, которую Ты обновил сегодня утром каждому из нас. Мы склоняем наши сердца пред Тобой. Мы благодарим Тебя, Отец, Господи, за то, что Ты каждого из нас держишь в руке Своей. И мы верим, Отец, Господи, что и никто, и ничто не сможет отлучить нас, Господь, от руки Твоей, Господь, от любви Твоей, Господь. Прими нашу благодарность в это утро, Господь. Прими нашу хвалу, прими наше поклонение, Отец. Во имя Иисуса Христа. Господи, оживи Слово Твое для сердец наших, Господь. Господи, сделай нас способными слышать и принимать, Господь, о Бог. Во имя Иисуса Христа. Боже, пусть Слово Твое созидает в нас веру. Пусть Слово Твое, Господь, укрепляет нас во внутреннем человеке. Пусть Твое Слово приносит утешение, исцеление, Господь. Пусть Слово Твое разрушает всякую твердыню, Господь. Во имя Иисуса Христа. Господь, наша молитва к Тебе, о Бог, чтобы Ты помог каждому из нас быть исполнителем Слова Твоего, а не слышателем забывчивым. Мы все нуждаемся в Тебе. Мы воздаем Тебе всю нашу хвалу. Мы воздаем Тебе всю славу и всю честь. Отец, во имя Иисуса Христа, и все согласны да скажут. И весь народ да скажет. Аминь. Давайте воздадим Богу славу рукоплесканием. Спасибо, прославляющие, поющие, играющие. Мы можем присесть. Пожалуйста, присаживайтесь. Добрый день, дорогая церковь. Благословенное время для нас с вами быть в Доме Божьем. И через некоторые мгновения мы будем с вами участвовать в трапезе Господней. Служение, которое Бог определил для нас, для того, чтобы усиливать нас, для того, чтобы укреплять нас, для того, чтобы исцелять нас, для того, чтобы Его жизнь в нас больше и больше могла проявляться. Скажи аминь. Аминь. Тема проповеди сегодня. Все, что повелено Богом Небесным, должно делаться с тщанием. Мы читаем вместе из книги Ездры, 7 глава, стихи с 23 до конца этой главы по 28. Библия говорит следующее.
все, что повелено Богом Небесным, должно делаться с отчаянием. Я правильно произношу или нет? Тшан Алексеевна, помогите мне, пожалуйста. Филологи, лингвисты. Точно, да? Ну, хорошо, окей. Для дома Бога Небесного, дабы не было гнева Его на царство царя, на царство царя и сыновей Его. И даем вам знать, чтобы ни на кого из священников или левитов, певцов, привратников, нефинеев и служащих при этом Доме Божьем ни налагать ни подати, ни налога, ни пошлины. Ты же, Ездра, по премудрости Бога твоего, которая в руке твоей, поставь правителей и судей, чтобы они судили весь народ за рекою, все знающие законы Бога твоего, а кто не знает, тех учите. Кто не будет исполнять закон Бога твоего и закон царя, над тем немедленно пусть производят суд, на смерть ли или на изгнание, или на денежную пеню, или на заключение в темницу. Благословен Господь Бог отцов наших, вложивший в сердце царя украсить дом Господень, который в Иерусалиме, и склонивший на меня милость царя и советников его, и всех могущественных князей царя. И я ободрился, ибо рука Господа Бога моего была надо мною, и собрал я глав Израиля, чтобы они пошли со мною. Итак, друзья мои, дорогая церковь, тема нашего рассуждения, и я, в принципе, хочу обратить наше внимание на две основные мысли, и так будут какие-то, может быть, побочные, какие-то, может быть, второстепенные какие-то моменты в этом рассуждении. Я молюсь, чтобы мы с вами были в состоянии что-то услышать. Итак, тема проповеди. Все, что повелено Богом Небесным, должно делаться с отчаянием. Я сравнительно недавно, пожалуйста, первый тезис, говорил о том, что отношения с Богом надлежит строить на Его условиях, а не на наших. То есть всякий из нас, кто приходит к Богу, кто хочет иметь взаимоотношения с Богом, возрастать, служить Ему и так далее, отношения с Богом мы строим не исходя из нашего понимания, не исходя из наших традиций, какие бы хорошие ни были, не исходя даже из наших добрых намерений. Отношения с Богом нужно строить, исходя из Его условий. Скажи аминь. Вот поэтому Иисус сказал, что «Я есть путь, истина и жизнь, и никто не приходит к Отцу, как только через Меня». То есть мы не можем прийти к Богу через какие-то другие посредников, потому что есть всего лишь один посредник между Богом и человеком. И скажи аминь. Скажи аминь. Теперь. Мы с вами прекрасно понимаем из Писания, что Бог достоин всего лучшего. Скажи, Бог достоин всего лучшего. И Писание говорит нам, что Иисусу принадлежит первенство во всем. Скажи аминь. Ему принадлежит первенство во всем. И Бог, которому мы с вами служим, в которого мы с вами уверовали, друзья мои, Он достоин всего лучшего. Вот поэтому, когда Бог говорит, знаете, две наибольшие заповеди и так далее, Он говорит о том, что Бога нужно любить всем сердцем, да, всем разумением, всей крепостью и так далее, и так далее. Почему? Потому что Ему принадлежит первенство во всем. Скажи аминь. Итак, Бог есть Царь, и Его Слово для всех нас – это закон и повеление. Я повторяю. Бог, друзья мои, есть Царь, и Слово Его для нас всех, для Церкви Его – это закон и это повеление. И
по сути, это были слова, которые вот этот царь персидский сказал служителю по имени Ездре. И ему было сказано, что все, что повелено Богом Небесным, должно делаться с отчаянием, должно сделаться превосходно, должно сделаться, вкладывая в это все свое сердце, должно делаться ревностно, должно делаться максимально хорошо. То есть, если мы с вами не младенцы, если мы с вами каким-то образом возрастаем в Боге, нам нужно понимать, нам нужно положить себе глубоко в сердце, в своем разуме, что то, что мы делаем для Бога, Бог ожидает от нас, что мы будем это делать не спустя рукава. И все сказали. Друзья мои, это вроде это такая простая вещь, но она настолько важна, потому что иначе мы можем что-то делать для Бога, и мы внутреннюю радость не будем иметь. Апостол Павел в послании к Галатам 6 главе говорит, что каждый понесет свое бремя, и он говорит о том, что таким образом мы будем иметь похвалу именно в себе, а не в других. То есть он говорит, мы будем иметь внутреннюю радость или удовлетворение от того, что мы делаем для Господа нашего. Скажи аминь. Все то, что Бог повелел, друзья мои, то есть это потому, что все мы на определенных этапах, исходя из того, что происходит нам, наши эмоции, мы даем волю или еще каким-то непонятными настроениями и так далее, мы можем скатываться непонятно к чему. И поэтому мы должны бодрствовать, при этом также вдохновлять друг друга, чтобы все то, что мы делаем для Бога, чтобы мы делали максимально хорошо. Кто меня понимает, скажи аминь. Колоссянам 3 глава 23 стих, в Новом Завете апостол Павел говорит, и все, что делаете, делайте от души, как для Господа, а не для человеков. Все, что мы делаем, Бог говорит, чтобы мы могли делать от души или от всего своего сердца, как для Господа, а не как для человеков. И при этом, говоря об этих вещах, ни в коем случае Бог не имеет в виду только то, что якобы мы делаем в служении или в церкви. Где бы мы ни были, там, где мы работаем, там, где мы живем, если мы за что-то беремся, это здраво, это мудро, это по-христиански делать это от души, от всего своего сердца, как для Господа, а не как для человека. Скажи аминь. И знаете, люди, которые были нашими предшественниками, которые потом передавали нам с вами веру и так далее, несмотря на то, что они были в совершенно вообще таких тяжелых условиях и так далее, одна из вещей, через что они могли нести свидетельство, это только через свою жизнь, через то отношение к тому делу, которое они имели. Если они работали где-то, то как они относились к тому, что они делали, свидетельствовало о том, что в жизни этих людей есть Бог. Скажи аминь. И поэтому, друзья мои, нам всем нужно следить за своим отношением в том, что мы делаем. В церкви ли, на работе ли, дома ли, где бы это ни было, мы должны приучать себя, культивировать постоянно в себе это осознание. Делать от души, как для Господа, а не для человека, все это скажут. Смотрите, в послании к Галатам в 9 главе апостол Павел и Варнава, они приходят в Иерусалим, они встретились со столпами, то есть апостолами иерусалимскими. И когда они рассуждали о служении апостола Павла, Павел пришел для того, чтобы представить им свое благовествование. Павел понимал, что да, я призван апостол, я помазан и так далее, я должен иметь правильные взаимоотношения в теле. Что он понимал правильные взаимоотношения, подотчетности в том числе. И он пришел к ним, он представил им свое благовествование, чтобы услышать, что они скажут, какие рекомендации, какие советы и так далее. И не будем читать всю главу, но когда они услышали Павла, в 9 стихе Библия говорит, и узнав о благодати, данной мне, Яков и Кифа и Иоанн, почитаемые столпами, подали мне и Варнаве руку общения, чтобы нам идти к язычникам, а им к обрезанным. Только чтобы мы помнили нищие, что и старался я исполнять в точности
говорит Павел. То есть по-другому, что когда апостолы Иерусалимские услышали о служении Павла, то Евангелие, которое он благовествовал, они это одобрили, они подали им руку, вообще сказали, что все верно, правильно, продолжайте в этом же ключе. Но они ему сказали, что только что вы выполнили нищих. И Павел говорит, что это я старался исполнять в точности. Потому что Павел понимал, что это не просто какое-то пожелание вообще других братьев апостолов, что это именно по Писанию, это по Божьему Слову. Псалом 40 и многие другие места Писания, например, написано в первом стихе, что блажен, кто помышляет о нищих или о бедном человеке. И поэтому Павел понимал, что это Божье Слово, это повеление. Он говорит, что я старался это исполнять в точности. В нашем основном тексте, в 24 стихе, дальше те слова, что этот царь говорит. Он говорит, что мы даем вам знать, чтобы ни на кого из священников, левитов, певцов, то есть служащих при этом в Доме Божьем, ни налагать ни подачи, ни налога, ни пошлины и так далее. Мы в эти дни немного рассуждали вместе со студентами, как бы было хорошо, друзья мои, чтобы от служащих в Доме Божьем, чтобы все служащие в Доме Божьем были освобождены от налогов. Есть многие страны, где если ты верующий человек, и ты участвуешь в служении церкви через приношение десятины свои и так далее, и потом ты приносишь в налоговый орган документ, то есть из церкви, что от тебя было получено на служение или на благотворительность такая-то сумма, то тебя освобождают от обложения налогов именно на эту сумму, которую ты пожертвовал или которую ты отдал на служение. Поэтому на всякий случай, если кто-нибудь из наших, может быть, к 18-му уже число не успеем, кто-то будет баллотироваться из нас, депутатом, кто захочет стать и так далее, неплохо было бы такой закон продвигать, чтобы церкви, чтобы служители были освобождены от налогов. Ну ладно. Я вспоминал в эти дни, я уже не помню, то ли это Валера Безяев был или Виталий Куцев, по крайней мере, один из них. Много лет тому назад, когда епископ пастор Алексей должен был ехать в Германию вместе со служителями нашими из группы прославления, танцевальной группы там и так далее, большая команда людей. И когда мы занимались вот этой работой, чтобы документы подготовить, визы сделать и так далее, в то время консульство оно было в Саратове. И когда кто-то из братьев поехал с документами, чтобы оформить визы для всех, знаете, вот консул, который там был ответственный в этом, там, когда он узнал, что вот эти люди, они едут, знаете, не покупать, продавать там, не по бизнесу, а едут для того, чтобы служить, он принял решение всем сделать визы бесплатно, вообще никакие деньги не взять там и так далее, потому что он понимал, что, то есть именно потому что они идут именно служить, что это связано со служением. Скажи аминь. Поэтому есть над чем работать в будущем. Окей. 25 стих. 25 стих. Алена, если параллельно можно Библию еще ставить, вот этот стих, чтобы можно было видеть его, пожалуйста. Да? Написано следующее. Ты же, Ездра, по премудрости Бога твоего, которая в руке твоей, поставь правителя и судья, чтобы они судили весь народ за рекой, всех знающих законы Бога твоего, а кто не знает, тех учите. Теперь можно вернуться в презентацию. Он говорит, что у тебя в твоей руке есть премудрость твоего Бога. И та задача, которая поставлена перед тобою, реши ее, исходя из того, что есть в твоей руке, по премудрости Бога твоему. Друзья мои, основываясь на этот момент, я хочу обратить наше внимание, что небо Бог ожидает, что мы с вами будем делать наши дела, что мы будем и служить, и воспитывать наших детей, и строить отношения в семье с супругом, и мы будем поднимать служение и так далее. Мы будем исходить из той премудрости Бога нашего, которая есть в нашей руке. Ты по премудрости Бога твоего воспитывай детей. Библия говорит о том, чтобы детей мы могли воспитывать
в учении Господнем, по премудрости Бога твоего, который в твоей руке строит взаимоотношения в доме, в семье. По премудрости Бога твоего созидай служение, по премудрости Бога твоего строй свое дело, свой бизнес, я не знаю, там, свою компанию и так далее. Исходя из того, какие принципы Бог заложил. И в конце концов пойми, что от того, что ты будешь пытаться, может быть, часами мужа своего пилить, от этого лучше не станет. Или что, если ты как муж угрожаешь семью, там, я не знаю, детей терроризируешь там и так далее, от этого лучше не станет. Но давайте все это делать, друзья мои, исходя из того, что есть в нашей руке, по премудрости Бога нашего. Если мы занимаемся делами, друзья мои, искушение быстрого обогащения, оно приходит ко всем. Можно пытаться обойти какие-то пути, чтобы быстро якобы прийти к какому-то результату и так далее. Путем обмана, там кому-то не дадут, не отдать и так далее, все. Но мудрее и правильнее делать по премудрости Бога твоего, который в твоей руке. Если Библия говорит, чтобы не удерживать плату у тех, которые потрудились, поработали, ты как работодатель, когда ты поступаешь так, ты поступаешь по премудрости Бога твоего, который в руке твоей. Скажи аминь. И сказано, что а те, кто не знает, те учите. Скажи, те учите. Друзья мои, церковь – это большой учебный центр. Церковь на самом деле это большой... Алена, следующий слайд, пожалуйста. Церковь это большой учебный центр, где Бог научает нас все, как жить. И Библия говорит, что от тех, кто не знает, тех надлежит учить. Почему? Потому что в Ветхом Завете еще пророк Осия говорит, что истреблен будет народ мой из-за недостатка ведения. Если мы не будем научены в различных сферах вообще нашей жизни, если мы не будем научены управлять деньгами, финансами и так далее, скорее всего, мы будем терпеть поражение в этой сфере. Если мы не будем научены, как правильно строить взаимоотношения в семье, скорее всего, мы будем терпеть поражение в этой сфере. И так в различных аспектах. И поэтому Бог предназначил площадку церковную для того, чтобы нас с вами учить и учить жизни. Скажи аминь. Книга Притчи, следующий, пожалуйста, книга Притчи, 19 глава, стих 2, Библия говорит, что нехорошо душе без знания. Нехорошо душе без знания. И мы понимаем, что Библия говорит о том, что я молюсь, чтобы ты здравствовал и преуспевал во всем, как преуспевает душа твоя. И Писание говорит, что душе без знания нехорошо. И поэтому мы должны стремиться, друзья мои, к тому, чтобы учиться. И все сказали. Кто не знает, тех учите. Теперь, в 27 стихе, пожалуйста, библейский стих, пожалуйста, Алена, 27 стих, Ездра говорит следующее. Благословен Господь, Бог отцов наших, вложивший в сердце царя, украсит дом Господень. То есть Бог вложил в сердце этого человека, в сердце этого царя, некое такое желание что-то сделать для народа Божьего, что-то сделать для дома Божьего. И исходя из этого, я хочу перейти к некоторым моментам, на что я хотел бы обратить наше внимание, друзья мои. Следующий, пожалуйста. Мы должны понимать, что мы с вами, как люди, Писание, когда говорит, использует некий такой образный язык, сравнивает нас с некоторыми сосудами. Апостол Павел писал Тимофею и говорит, что в большом доме сосудов много. То есть Библия сравнивает нас с сосудами, в которые может быть какое-то содержимое.
И теперь Езра говорит, что благословен Бог, который вложил в сердце царя это желание что-то сделать доброе для народа Божьего или для церкви, или для Божьего дома. То есть мы видим из Писания, что много свидетельств, когда Библия говорит нам, что Бог способен, что Бог что-то вкладывает в наше сердце. Смотрите, 2 Коринфянам 8 глава 16 стих. Благодарение Богу, вложившему в сердце Титова такое усердие к вам. Это было некое такое Божье действие. Бог какое-то желание вложил в сердце этого человека или этого служителя. Послание к Филиппийцам 2 глава 13 стих, который мы знаем, Библия говорит, что потому что Бог производит в вас и хотение, и действие по своему благоволению. То есть Бог что-то вкладывает в нас. Теперь, не надо быть особо духовными, чтобы понимать, что если Бог в нас что-то вкладывает, что то, что Он вкладывает, это что-то во благо, это что-то доброе. Скажи аминь. Теперь, истина заключается в том, что, друзья мои, происходит борьба за сердцами людей. Точно так же, как Бог желает во всякое время нечто доброе, нечто во благо, нечто на созидание, нечто для развития, для роста вкладывать в сердца людей. Точно так же есть другая личность, есть дьявол, который пытается что-то вкладывать в сердца людей. Евангелие от Иоанна, 13 глава, стих 2, написано, что и во время вечери, когда дьявол уже вложил в сердце Иуде, Симонову Искариоту предать его. То есть мы видим, что дьявол что-то также способен вложить в сердце человека. Деяния апостолов, 5 глава. Мы читаем следующее в 3 стихе. Петр говорит Анане, мы знаем все с вами эту историю. Анания, для чего ты допустил сатане, что сделать? Вложить в сердце твое мысль солгать Духу Святому. Для чего ты допустил, как будто подчеркивая, что мы с вами несем определенную ответственность, что мы ответственны. То есть Анания мог это не допустить, а он это допустил. И дьявол пришел и вложил мысль в его сердце. Книга Второзакония, 15 глава. Смотрите, что Библия говорит. Бог говорит, берегись, чтобы не вошла в сердце твое беззаконная мысль. Скажи своему соседу, берегись, чтобы не вошла в сердце твое беззаконная мысль. То есть мы ответственны, друзья мои, и Бог предостерегает нас и говорит, берегитесь, чтобы в ваше сердце не вошла беззаконная мысль. Я повторяю, что, друзья мои, происходит борьба, некая борьба за нашими сердцами. Бог хочет что-то вложить, доброе, я повторяю, на благо, на созидание, чтобы благословить людей вокруг тебя и так далее. Дьявол точно так же работает, чтобы вложить в твое сердце мысль на разрушение, мысль на то, чтобы причинить боль, сделать зло, согрешить и так далее, и так далее, и так далее. И мы с вами ответственны за то, чтобы беречь сердца свои или беречь себя. Теперь, как себя беречь? Мы прочитаем сначала место Писания. Следующий слайд, пожалуйста, где место послания к Коринфянам. Второе послание к Коринфянам, 10 глава, с 3 по 5 стихи. Друзья мои, то, о чем мы с вами рассуждаем сегодня, вроде звучит очень просто, но для того, чтобы ты и я мы могли ходить в победе, ходить в радости, иметь стабильную, радостную христианскую жизнь, нужно иметь в виду то, о чем мы говорим. Причина, почему
Знаете, многие, знаете, как на американских горках, когда сегодня мы в пике, мы радуемся, завтра чуть ли не в депрессии, потом я всех люблю, завтра всех ненавижу там и так далее. Это потому, что мы не обращаем внимания на эти вещи. Апостол Павел пишет следующее. Ибо мы, ходя во плоти, не по плоти воинствуем. Оружие воинствования нашего не плотские, но сильные Богом на разрушение твердынь. Ими не спровергаем замыслы и всякое превозношение, восстающее против познания Божия. И мы пленяем всякое помышление в послушание Христу. Скажи аминь. Итак, возвращаемся назад, пожалуйста. Что мы можем здесь увидеть? Очень быстро некоторые моменты. Во-первых, нужно осознать, друзья мои, что борьба происходит не только на уровне плоти. Павел говорит, что мы, ходя во плоти, не по плоти воинствуем. Нужно понимать, что есть другое сражение, даже, может быть, более важное сражение, чем то, что в физическом происходит. И мы все знаем, что основное поле битвы – это наш разум. Кто понимает, скажи аминь. То есть, этот момент нужно осознать. Если мы это осознаем, то мы будем каким-то образом на чеку. Мы будем, знаете, стараться, как Библия говорит, припоясать свой ум и так далее. И Библия рекомендует нам, друзья мои, не спровергать замыслы и всякое превозношение, которые восстают против познания Божьего. То есть, многие мысли мы им даем место, и в итоге потом образуются некие твердыни в умах наших, но вы увидите в основе всего этого, чаще всего, именно гордость наша там пропитывается. А мы знаем, что Бог говорит, что Бог гордым противится, а смирением Он дает что? Смирением Он дает благодать. Поэтому нужно не спровергать эти замыслы. И все то, что восстает против познания Божия. И следующий момент здесь, Библия учит нас пленять наше помышление в послушание Христу. Теперь, по-другому, есть такую вещь, которую мы должны понять. Мы в церкви уже эти вещи уже как-то объясняли. Смотрите, когда мы говорим, вот в духовном мире вещи имеют определенный вес. То есть даже люди в духовном мире имеют определенный вес. Вы слышите или нет? Какому-то царю было сказано, что ты был поставлен на весах, взвешен и найден каким? Очень легким. Поэтому мы с вами даже как люди, мы в мире духовном, мы имеем определенный вес. И поэтому суд не только в том, что внешне, что мы можем даже заявлять, провозглашать, потому что в Деяниях апостолов мы знаем случай, когда эти 7 сыновей этого священника, они пришли и говорят, мы вам повелеваем во имя там Иисуса, который Павел проповедует и так далее. И Библия там показывает, что у этих людей веса особо вообще не было. Когда эти духи сказали, что вот мы Иисуса знаем и Павла мы знаем. То есть мы понимаем, какой вес у них, а вы вообще, кто вы такие и так далее. То есть вещи в духовном мире, они имеют определенный вес. Теперь, в духовном измерении мы должны с вами понимать, что слово, оно намного сильнее, чем мысль. То есть по-другому, что когда борьба происходит на уровне наших помышления, наших мыслей, ты не можешь победить, просто пытаясь что-то другое, как-то помышлять о чем-то другом. Нужно использовать средства, которые в духовном измерении намного сильнее, чем мысль. Кто меня понимает, скажи аминь. Именно это и есть слово. Вот поэтому Бог говорит нам об исповедании, потому что ты же мог просто промолчать, подумать, Господи, в своем разуме, как плохо все, я то-то сделал, сказал там и так далее, все. Но нужно средство, которое намного сильнее, нужно слово использовать. Потому что слово, оно намного сильнее, чем мысль. И, соответственно, ты должен использовать свой язык, когда ты пленяешь свое помышление в послушание Христу.
ты буквально так и говоришь словом, я эту мысль, ты можешь назвать ее, если смотря какая-то сфера, то есть я отвергаю эту мысль, я ее не принимаю, я свой ум, свою мысль пленяю послушание Христу и так далее. То есть в зависимости от того, какая эта сфера, будет правильно и хорошо, когда у тебя есть слово, через посредством которого ты побеждаешь эти мысли. Скажи аминь. Если это в сексуальной сфере, мысли, блуда там и так далее, ты берешь Писание, говоришь, что мое тело для Господа, мое тело не для блуда и так далее, и ты утверждаешь себя на основании слова. И так в различных аспектах нашей жизни. И в дополнение к этому, друзья мои, мы должны использовать Божье Слово как фильтр для наших помыслов, для наших помыслов. Евреям 4:12, ибо Слово Божье живо и действенно, и острее всякого меча обоюдоострого, оно проникает до разделения души и духа, составов и мозгов, и это слово, оно судит помышления и намерения сердечные. Слово Божие, оно судит наши помышления и намерения нашего сердца. Поэтому, когда Слово Божие внутри нас есть, на основании этого Слова, мы можем рассуждать или судить, что вот эта мысль, она хорошая, нужно дальше ее развивать, или вот эта мысль нужно отвергать, нужно пленять по мысли послушания Христу и так далее. Кто-то меня понимает, скажи аминь. Послание к Филиппийцам 4 глава 8 стих, вот такую рекомендацию Писание дает нам. Наконец, братья мои, что только истина, что честно, что справедливо, что чисто, что любезно, что достославно, что только добродетель и похвала, о том, что? О том, что? Именно об этом помышляйте. И Бог говорит, берегись, чтобы не вошла в сердце твое мысль беззаконная. Когда ты думаешь, что все меня ненавидят, меня никто не любит, в церкви одни лицемеры там, и так далее. Это беззаконная мысль. Я иногда, знаете, я пытаюсь как-то воображать, интересно, что бы было, если, знаете, в какое-то мгновение Бог вывел бы на экране вообще наши мысли, то, о чем мы с вами мыслим, то, что мы думаем. Сколько бы из нас бы остались бы сидеть здесь? Берегись, чтобы в твое сердце не вошла беззаконная мысль. Не надо ненавидеть людей, не надо завидовать, это беззаконная мысль. В 28 стихе в нашем тексте Ездра говорит, что Бог склонил на меня милость царя и советников его и всех могущественных князей его, и я ободрился, ибо рука Господа Бога моего была надо мною. И я собрал глав Израиля и так далее, и так далее. Друзья мои, Бог склоняет на нас милость людей. Скажи аминь. Бог склоняет на тебя милость твоего руководителя, твоего начальника. И в скором времени ты будешь стоять здесь и засвидетельствовать, совершенно неожиданно нам повысили зарплату. Начальник так расположился.
Скажи аминь. Мы уже говорили о том, что очень часто, когда Бог хочет что-то сделать в жизни какого-то человека, Он этого человека вводит в милость в глазах других людей. Поэтому пусть Бог тебя ведет в милость, склонит милость какого-то человека по отношению к тебе. Человека, от того зависит какое-то решение в различных аспектах, в различных сферах. Пусть тебя повысят на твою работу. Кто-то скажет аминь. Теперь, Ездра говорит, что я ободрился. Скажи, я ободрился. Он говорит, ибо рука Бога моего надо мною. Поэтому, друзья мои, давайте мы ободримся. Потому что рука Бога нашего, она над нами. Скажи аминь. Скажи аминь. Скажи соседу своему, ободрись и не унывай. Теперь, приходя к завершению, друзья мои, приходя к завершению очень быстро, приходя к завершению, следующее, пожалуйста, одна из самых важных повелений Бога для своей церкви, это великое поручение. Скажи, великое поручение. Деяния апостолов, 10 глава, смотрите, что написано. Вы помните, что тема нашего небольшого рассуждения, что все то, что повелел Бог, должно делаться с отчаянием. Теперь, смотрите, что Петр говорит. Деяния апостолов, 10 глава. Он говорит о Боге, он говорит, что и Он повелел нам, скажи, Он повелел нам. Он повелел нам проповедовать людям и свидетельствовать, что Он есть определенный от Бога судья живых и мертвых. О Нем все пророки свидетельствуют, что всякий верующий в Него получит прощение грехов именем Его. Бог нам повелел, друзья мои, как церковь, как детям Его и так далее, проповедовать людям и свидетельствовать. Скажи, проповедовать и свидетельствовать. Это Божье повеление, друзья мои, для нас с вами, как для церкви. Теперь, позвольте сказать вот такую вещь, что если мы как церковь не будем стараться это повеление Бога исполнять, то у нас нет будущего. Поэтому это повеление от Бога, друзья мои, проповедовать и свидетельствовать. Если ты не можешь проповедовать, тогда засвидетельствуй о том, как Бог изменит твою жизнь. Если ты не можешь свидетельствовать, просто проповедуй чистое Евангелие. Скажи аминь. Потому что есть некая разница между этими понятиями. Иоанн был сослан на остров Патмос, Откровение 1 глава, за Слово Божие и за свидетельство. Это две разные вещи. Бог нам повелел делать и то, и другое, друзья мои. Соответственно, очень важно, чтобы мы все на каждом уровне наших служений, домашних церквах, там, где мы на репетициях или еще что-то, очень важно время от времени, чтобы мы побуждали себя, напоминали себя, что от нас Бог ожидает, есть повеление от Бога, что мы будем проповедовать и свидетельствовать. Скажи аминь. И думать, как мы это можем сделать, как мы можем усилить совместно, лично, на уровне группы или служения и так далее. Друзья мои, Бог повелел нам проповедовать людям и свидетельствовать. Теперь, пользуясь возможностью, я извиняюсь, но мы примерно минут на 15 мы задержим наше служение. Пользуясь этой возможностью, друзья мои, вот скоро праздник Пасхи. Скажи Пасха. То есть Пасха – это хорошая возможность проповедовать людям. Мы не говорим о том, что только на Пасхе можно говорить. Просто иногда бывают такие ситуации, когда обстоятельства сами, они благоприятствуют. Кто меня понимает, скажи аминь. Теперь, мы все слышали, и сегодня еще услышим, что праздник Пасхи мы будем праздновать всей церковью во Дворце спорта. И те, кто на Продольной, в Красноармейске, кто из наших еще, кто недалеко от Волгограда, кто присоединится и так далее. Но мы будем делать такое служение не просто ради самих себя.
Нам и тут хватит, делать одно собрание, второе и так далее. Но одна из основных целей, это для того, чтобы эту возможность использовать, чтобы кому-то проповедовать и свидетельствовать. Скажи аминь. Люди из наших ойкосов, наших родных, близких, знакомых, о ком мы молимся и так далее, это прекрасная возможность для того, чтобы через это служение люди могли услышать Евангелие. Дай Бог, что кто-то уверует там, кого-то Бог исцелит и так далее. Скажи аминь. Кто меня понимает, скажи аминь. Окей, давайте мы встанем, пожалуйста. Пожалуйста, прославляющий. Церковь, дорогая, все то, что Бог повелевает, все то, что повелено Богом, должно делаться с отчаянием. Будем вновь и вновь в себе возбуждать ревность. Мы не говорим о том, чтобы загнать себя в какое-то самоосуждение там и так далее, но проводить определенный анализ время от времени, это полезно для всех нас. И поэтому в служениях наших, в том числе и богослужение, я в прошлом собрании говорил тем, кто на втором собрании ходят, что собрание начинается в 14 часов. Значит, не в 14:30, не в 14:20 и так далее. Понятно, что почти всех нас, может быть, гаишники останавливают нас там, пока страховки проверяют там или еще что-то другое. Но это не должно быть системно. Точно так же наше служение здесь утром начинается в 10 часов. Добро пожаловать всем нам. И чтобы мы вовремя могли все делать, все ответственные служения и так далее. И это правильно, это почтение к Богу и уважение к людям. Скажи аминь. Поэтому пусть Бог, друзья мои, благословит всех нас. Делать все то, что Бог повелевает с отчаянием. И наши сердца будут наполнены радостью и благословением. Скажи аминь. Аминь. Я хотел бы помолиться сейчас коротко. Имеющие уши слышат, да слышит, что брат Симон говорит в церкви. Не надо хлопать. Давайте мы склоним наши сердца, мы помолимся. Отец, мы благодарим Тебя. Спасибо, Господь, за то, что Ты любишь нас, Господь. За то, что, Господь, Ты научаешь нас, Господь. И Ты ведешь нас, Господь, по тому пути, по которому нам должно идти, Господь. Господи, благослови церковь Твою, Господь, каждого из нас, Отец. Боже, мы нуждаемся, Господь, в том, чтобы, Господи, служить Тебе, Господь, от всего нашего сердца. Любить Тебя, Господь Боже, больше всего, Господь. Всем сердцем нашим, всем разумением нашим, всей нашей крепостью, Господь. Всем тем, что, Господь, у нас есть, Отец, во имя Иисуса Христа. Чтобы, Господь, каждый из нас любил ближнего своего, Господь, как самого себя, Отец, во имя Иисуса. Благослови служение наше, церковь Твою, Господь, Отец. Боже, созидай и устрояй ее Духом Святым, Господь Боже, по Слову Твоему. Господи, пусть все то, что не насаждено Тобою, будет искоренено во имя Иисуса Христа. Благослови нас, Господь, Отец, во имя Иисуса, Господь. Боже, научи нас, Господь, бодрствовать, Господь, чтобы в сердце наше, Господь, не входили, Господь, беззаконные мысли, Господи, во имя Иисуса Христа. Но чтобы мы помышляли, Господь, о том, что доброе, Господь, о том, что похвала, добродетель и так далее, как Слово Твое говорит. Спасибо Тебе, Отец. Мы благословляем, Господь, имя Твое. Возбуди в нас, Господь, ревность, Господь, вновь и вновь, Господь. Господь, чтобы мы могли исполнять повеление Твое, Господь, проповедовать Евангелие людям, Господь, и свидетельствовать. Что всякий, кто будет веровать во Христа Иисуса, получает прощение грехов и спасение, Отец. Спасибо за то, что Ты дал нам это служение примирения, Господь. И Ты соделал нас своими послами, Господь. Спасибо Тебе. Боже, будь превознесен и будь прославлен. Отец, во имя Иисуса.